сегодня вместе с моим мужем готовить на костре уху из скумбрии. Вот у нас такой костер. Замок. Вот скумбрия. Картошка, морковка, перец сладкий, чесночок, зелень и есть еще у меня пшено. Ну, насколько пшена, тут буквально 2-3 столовых ложки. Да, наверное, даже 2, больше не надо. Сейчас буду жарить, сейчас будем жарить. Закладываем в казанок чеснок и лук. Тоже сейчас отправим казанок кольцами. Я режу уже давно, чтобы были тоже. Немножко промыла пшено. Закладываем пшено. Воду мы уже добавили. Ну что там? Как там в мастер-шефе? Как там? Не это. Суши. Я добавлю в нашу уху со скумбрии перец сладкий и помидор. Помидор и перец сладкий по желанию. Ну, коль у нас еще почти лето, я решила все-таки добавить. И еще зелень сейчас подрежу туда. Зелень вот еще порезана. Так, приличная зелень. Закипела. Сейчас будем ложить. Тут у меня зелень. Насыпаем. Пусть покипит, сейчас сделаем меньше огонь, сколько это у нас получится. Потом картошку. Варятся остальные ингредиенты для ухи. Сейчас подготовлю скумбрию. Порезала скумбрию одну. И сейчас и вторую тоже точно так же порежу. Вот такие кусочки кругленькие. Перец по вкусу. Добавляем наш уху суп скумбрию. Добавляем нашу уху скумбрию. Помешай. Так. Ой, не сильно такой колопоцей, чтобы оно не распалось. Смотрите, какая только красота получилась. А запах. Сейчас будем кушать салатик импровизированный. Приятного нам аппетита. Ну еще печем картошку. Класс. И картошечка подоспела из костра. Вот уже вечер. Догорает наш костер. Будем уже скоро двигать домой. Вот камера, конечно, не передает красоту огня, запах дыма.